Вишукані напої, смачні оригінальні страви, незвичні солодощі. Ви мріяли про це? А можна побувати і у різних країнах світу, скуштувати кухню будь-якої країни і не потрібна подорож. Це все можливо у Адамсі відсвяткувати визначну подію вашого життя в повній гармонії і залишити незабутні враження від ресторану. Який виконаний в стилі модерн. Вибір за вами в повній святковості вас зустріне ресторан Адамс. Як бачите, тут уміють смачно нагодувати, доставити естетичне задоволення, а іншими словами, додати життю смак, звук та колір. Ресторан Адамс. Приємство «Деметра» спеціалізується у сфері сільськогосподарського товарного виробництва, тваринництва, переробки та виробництва м'ясопродуктів, тобто усі ковбасні та місні вироби є продуктом переробки власної сировини, а тому є натуральними. А також Деметра є виробниками твердих сирів і теж із власної сировини, тому вони надто смачні. За обсягами виробництва продукції фірма Деметра є лідер у Кам'янець-Подільському районі. Фірма Деметра являє собою багатоголузеве підприємство. Запрошуємо до співпраці. Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, я Леся Полипчук. Вітаю вас у програмі, що має назву Відверта розмова чомусь так історично склалось, що ми, українці, весь час маємо претензії. Маємо претензії до Бога, що не дає нам Україну. Маємо претензії до ворогів, що гарбували нас скільки могли. Маємо претензії до світу, що не захищає нас. Одне тільки забуваємо, ми не маємо претензій до самих себе. Ця ментальність когось звинувачувати передається, на жаль, спадково. Але тішить те, що при будь-яких умовах є сміливі рішучі люди, які мають мудрість нікого не звинувачувати, а розуміють відповідальність самого себе перед колективом, перед справою, перед друзями. Взагалі перед суспільством. Саме такі сьогодні у нас є програми. Це президент благодійного фонду на честь Святого Миколая, заступник директора державного підприємства Нігінський кар'єр Геннадій Супіхан. Добрий вечер. От скажіть, макіавелі утверждал, що миром в основному правят дві вещи – це страх і деньги. Ваше мнение по цьому поводу. Мое мнение следующее. Нужно четко разделять понятие мира. Если говорить о земном мире материальном, старик Макьявелли однозначно прав. При этом в Писании четко сказано, богатством неправильным приобретайте друзей себе. Вот очень важно, живя, к сожалению, в грязном материальном мире, которым руководит страх и деньги, уметь использовать неправильное богатство для того, чтобы приобретать себе друзей, как среди э, живущих в этом мире таких же людей, так и приобретать добродетели. Э, к сожалению, идя по этому пути, мы спотыкаемся, падаем, но поднимаемся, идем дальше, и это очень важно. Да, главное не упасть, главное уметь встать. Ну а м -м, все равно, несмотря ни на что, мы восхищаемся успешными людьми. Это в работе, в бизнесе, в творчестве, что? Какое понимание у вот вас вызывает успешный человек, по каким критериям? Можно сказать, что он таки добился успеха? Правильный вопрос: по каким критериям? Понятие успеха для меня лично совершенно субъективно. Человек, казалось бы, не добившийся никаких успехов в бизнесе, человек бедный, он может быть очень успешен. Он может быть успешен. Не знаю, в искусстве, он может быть успешен в наличии огромного количества друзей, всегда готовых прийти на помощь. А, на самом деле, лично для меня а, человек успешен тогда, когда он находится в гармонии с собой. В гармонии с Богом, в гармонии с собой. Если это есть, это однозначно говорит о том, что человек чего-то в жизни достиг. А это и есть успех. Успех есть результат. А положительный он или отрицательный человек определяет сам для себя. Вы глубоко верующий человек. Ну, ну, настолько позволяет время, да. А каким был ваш путь к Богу? Это была какая-то ситуация или это воспитание с детства? На самом деле, не хочу показаться странным, но верующий человек, это не в моем понимании, это не тот, кто пришел к Богу, это тот, кто идет к Богу. Вот я, к сожалению, не пришел к Богу. Я иду. Я иду и надеюсь, что я иду по правильному пути. Я верю в это. Искренне верю в то, что я иду по правильному пути. Единственное, что важно для себя понимать, опять же, мое мнение, это, это, это очень узкая дорога. Надо для себя четко определить ориентиры, четко определить правила, заповеди, если хотите, по которыми руководствуешься, как вот правилами дорожного движения, по которым ты идешь. Поэтому, мало того, я только в стадии изучения правил. Но мне хочется понимать, я верю в то, что я вот иду туда, куда надо. Это очень важно. Когда мы вспоминаем детство, у каждого из нас есть определенная картинка, определенный mm. эпизод, определенный какой-то случай. Как вы в основном вспоминаете детство? Детство. В первую очередь детство это вкусные на пельмени, вареники, это рыбалка и каникулы. Вот это первое. А и зима большая такая, много снега морозная зима, вот обязательно обязательно детям говорю, вот у, у, они говорят, вот, вот, вот сейчас это? холодно, вот сейчас снега много, ну, не вы не видели, когда много, нет, вы не видели, когда на самом деле холодно, но вполне возможно ощущения были настолько острые, именно потому что они были когда-то первыми, а, но вот это вот и есть картинка детства. Ваш отец был на руководящей должности, не будем уточнять, на какой, да. и вам разрешалось все. Или были табу? Нет, мне не могло все разрешаться по нескольким причинам. Во-первых, я воспитывался достаточно строго. Однозначно были табу. Во-вторых, я... у меня не могло быть все дозволенности по причине того, что... Когда в семье появился достаток, я уже был достаточно самостоятельным человеком. Я был студентом со своей жизнью, со своей компанией, со своими заработками в том числе. Угу. Поэтому вседозволенности нет, не было, но... Что не прощалось. Но... Не прощалось? Ну, детям не может что-либо не проститься. Было, было все, было очень многое, было, ну, естественно, и и ремнем доставалось все как положено, но однозначно не привет, не приветствовалась ложь, это в первую очередь, ложь, подлость и сто э, процентов навсегда запомню требование хорошо учиться, это меня вызывало жуткий протест, вот почему кто-то получил 2, три, ему ничего, у меня проблема с четверкой уже дома на что мне доходчиво объясняли, и только сейчас, имея своих детей, я уже понял, о том, что, ну, сынок, мы видели, что оно идет, что у тебя получается. Пустить на самотек и скатиться на, на какие-то средненькие оценки – это очень легко. А вот удержаться на уровне – это уже нормально. Ну, в, без ложной скромности могу сказать, что где-то у них это получилось. То есть определенный уровень остался. И ну, школу, например, серебряной медали я успел закончить. Да, еще если это тогда, то это была настоящая серебряная медаль. Да. А будучи студентом, вы тогда заработали свои первые деньги? Да, это был второй курс. Это был второй курс, и моя первая официальная работа – это звукоинженер студенческого дискоклуба «Пульсар». В Луганском сельскохозяйственном институте очень серьезный был дискоклуб. В 1983 году, в 1983 году он занял первое место на всесоюзном конкурсе Дискоклубов клубов Был такой конкурс. У меня официально был значок «Звукоинженер» диско «Пульсар». Это первая моя запись в трудовой книжке, которая, к сожалению, так случилось, что я ее потерял. Но эта запись, она навсегда останется первой и в моем сердце, и где-то там, вот в аналах статистики, она навсегда останется. Вот такая вот неординарная первая запись трудовой книжки деньги были не весь какие но они позволяли вести спокойную студенческую, студенческую жизнь с каким-то своим уже достатком с какой-то своей автономностью ну кроме этого приходилось подрабатывать в... да в принципе приходилось подрабатывать что подворачивалось под руку то и делали в том числе и разружали фуры с майонезом, с маргарином. Тогда это было модно, бартер процветал, туда чулки, назад маргарин. Маргарин меняли на леденцы, леденцы везли в Белоруссию. Это все делали там большие бизнесмены, богатые люди. А нам доставалась черновая работа, машина подъехала, разгрузили, получили свои, я уже даже не помню, это купоны или купоны карбованцы там какие-то получили деньги купоны, да. Я помню, что этого хватало на две пачки сигарет ЛМ. О, вот одна фура, нас четыре человека, и это на две пачки сигарет ЛМ каждому. Во время студенческих годов вы связывали свою жизнь с КВН. Да. Были дважды капитаном, да? Ну, капитаном не дважды, капитаном был. А, то есть капитана не выбирают на сезон, да, он да. или есть, или нету. Я, а, простите, дилетант, потом да, я думала, а не меня. Я вас научу, ничего страшного. Этот юмор пригодился в жизни? Uh, юмор, он вряд ли был приобретен в КВН. Юмор, чувство юмора, или оно есть, или его нету. Но что мне дал КВН, и это я четко понимаю. Uh, КВН учит uh, быстро ориентироваться в нестандартной, неординарной ситуации. Проявить смекалку. То, что всегда у нас славилось. Вот наш народ, он смекалистый народ. Uh -huh. Находчивый народ. Вот клуб веселых и находчивых. Ну, веселый, раз такой родился, то, наверное, веселый. А вот находчивость, она не всегда была качеством врожденным. Иногда она приобреталась или же она оттачивалась. Вот, вот это мне долговенно однозначно. Плюс круг общения сумасшедший просто. Масса друзей, которые просто знакомых, приятелей, которые где-то попробивались в жизни, на сегодняшний день это ну, скажем, общее прошлое во многом помогает решать какие-то вопросы, в том числе и связанные с бизнесом даже. Ну, конечно. Ни с того, нравится. ни с сего. О, подождите, так, а мы же вместе, помните, мы тогда выходили на сцену. О, так, конечно, помню. Какие у тебя есть проблемы? Давай будем решать. Это очень классно. Инодей, а как так сложилось, что вы все время, начиная с 99-го года, занимали руководящие должности? Это упорство, это а, случай. Наверное, больше случай, потому что до 1999 -го года, первые свои два года ну, рабочего стажа, я не был на руководящих должностях. Потом я рискнул, создал свою фирму в первой своей фирме я денег заработать не смог, потому что не было стартового капитала, массы каких-то других факторов. Но у меня были идеи, которые, идеи, бизнес-идеи, которые понравились, они понравились там, акционерам другого предприятия, более крупного. Они месяцок за мной посмотрели, за мной понаблюдали, побеседовали, обсудили мои идеи и предложили, слушай, а давай иди, вот, иди к нам, пойдешь работать и... И в итоге я в 23 года пришел работать представителем правления уже в крупную, э, серьезную организацию. Успехи или не успехи это все было уже относительно, но я почувствовал вкус э, определенного успеха. Мы об этом говорили, определенного mm -hmm. успеха в бизнесе, определенного успеха в коммерции. Мне захотелось это развить. И дальше я уже сам создавал предпосылки для себя. Это либо свои бизнес-проекты, либо свои предприятия, либо предприятия с компаньонами, но те, в которых инициатива создания бизнеса была моей. В итоге, ну, достаточно логично выглядит, что человек, который что-то предлагает, он и становится ответственным за эту проблему. Ответственность это... То есть ответственным в полной мере можно быть только тогда, когда ты процессом управляешь. В итоге, наверное... Вот так это и было. Началось со случая, а продолжилось уже достаточно инициативно и сознательно. То есть сам лепил, сам лепил свою, свою судьбу. Да. Путь, да. Э, трудовой путь даже. А, Геннадий, вокруг Негинского карьера mm -hmm. до сих пор так много разговоров. Я лично убедилась в том, насколько вы изменили это предприятие какой там транспорт, какие условия работы. Мы снимали, показывали программу об этом. Ну и дальше говорят о нигинском карьере. Как реально, откровенно дела сейчас там? Во-первых, Лес, я бы очень не хотел, чтобы речь шла о том, что я изменил нигинский карьер. Карьер изменили люди. Я был причастен всего лишь к созданию условий для работы людей, к созданию предпосылок для успешных каких-то успешных свершений. Сейчас карьера – это работающее успешное предприятие, которое выплачивает людям зарплату, платит налоги в бюджет местный, в бюджет государственный, не имеет никаких задолженностей текущих. К сожалению, есть груз определенный негатива прошлых лет, который ну, не дает, наверное, в полной мере раскрыться потенциалу предприятия. Это старые долги, это старые тяжбы судебные. Ну, я бы не хотел на этом акцентировать внимание. Нужно говорить о перспективе. Однозначно можно сказать, что перспектива у этого предприятия есть. И я могу ошибаться, но не думаю, что сильно. По итогам этого года, по итогам 2010 года, это предприятие займет второе место среди бюджетообразующих в районе после цементного завода. Угу. Я могу ошибаться, но не сильно. Но не сильно. Нет. Вы есть президент благотворительного фонда, да? Да. А что такое вообще благотворительность? Есть два сравнения: что это как желание продемонстрировать э, свою сверхность, а второе это просто как способ помочь людям. Однозначно это второе, и э, в подтверждение даже не подтверждение, наверное, а будет правильно сказано в оправдании угу. свое. Я бы сказал так, если бы, это было, если бы это было первое, наверное, наши дела бежали бы далеко впереди нас и кричали бы громче, чем мы сейчас с вами общаемся, намного. Но скажу так, дела есть, и они есть здесь, в регионе, но о них знают о них знают те, с кем мы имели дело, тем, кому мы помогли. Если они будут считать нужным, они когда-нибудь об этом сами скажут. Если нет, это их право. Я их понимаю, поддерживаю и только приветствую и не собираюсь менять стратегию поведения в будущем. Это глубоко личное. Благотворительность – это не стиль жизни, это Стиль это нечто приобретенное, нечто такое. Знаете, стиль это пиджак, одел это стиль. Его можно снять, и стиля нет. А благотворительность это жизнь. Если можешь, помоги. А... Нет ничего твоего. Вот самое главное это понять. К сожалению, мы часто, и я, в первую очередь, как человек грешный, я вот это мое. Я заработал мои деньги. Нет ничего твоего. Тебе дают, да, пользуйся, если ты можешь заработать, если ты можешь взять, пользуйся. Но при этом не вздумай обижать тех, кто рядом. Поделись. Насколько можешь поделись. Не, не забирай последнюю рубашку, если вот так вот ты к ней прикипел. Но если у тебя их три, отдай хотя бы одну. Вот это такой принцип. Как жить проще, так легче. Да? Так сложнее жить. Да. Так жить гораздо сложнее по той простой причине, что э, быть хорошим очень тяжело. На самом деле. Создать хорошую картинку это легко. Вот создать видимость, одеть пиджак, вот как мы говорим, это очень легко. А э, вот реально быть хорошим, в сердце быть хорошим, это тяжело. Э, достаточно простое сравнение, есть там 10 заповедей, да, не-не-не. Э, вот одну взять, не надо все 10, угу. одну взять угу. и просто попробовать вот ее соблюдать по жизни. Ну, ну, ну это просто это просто к сожалению вот вот это в любой уже начнет разрываться это невозможно как но ну, я же там я чуть-чуть уже нарушил где-то соврал где-то чего-то взял там чужое где-то э, где-то еще какие-то э, приступил моральные э, понятия моральные рамки и ты уже не хороший да для людей ты хороший но Давайте, давайте судить сами себя о своей хорошести или нехорошести. Быть хорошим очень тяжело. Конечно. Геннадий, а есть такое утверждение, что история более остается нам понятной только на расстоянии. История вообще развития страны, наша история, которую мы сейчас стараемся забыть. Как вы думаете насчет этого? Когда проходит время, мы тогда можем анализировать. Однозначно. И быть таким... Человек, попадая в какую-то ситуацию локальную, вот сиюминутную ситуацию, он очень субъективно оценивает все вещи. Если мне плохо, значит, это плохо вообще. Вот если, например, если льет дождь, и у меня плохое настроение, значит, это плохо. Кто сказал плохо? Для тебя плохо, но кому-то хорошо. Так, Пример очень такой... Случается какое-то историческое событие. Да, возьмем ну самое вот самое там, например, глобальное независимость Украины. Это хорошо или плохо? Ну, наверное, для народа это хорошо, для страны хорошо, для кого-то это, наверное, плохо по, по ряду причин. Не могу осуждать ни первых, ни вторых, но насколько это ценно, насколько это хорошо или насколько это плохо и неудачно. Наверное, только наши дети или внуки смогут сказать, вот да, это шанс. А вот хороший шанс, плохой шанс. Как им воспользовались, это уже будет видно только потом. На каких женщин, кроме жены, конечно, Геннадий Супиханов может обратить внимание. На дочь. И на маму. На самом деле, имеющие глаза, да, увидит, да, есть глаза, так, все равно увидишь, все равно обратишь внимание. Но... Самое главное, обращая внимание, давать опять же оценку своим действиям. Обращаешь внимание как то, как просто тот, который оценил женскую красоту, это один подход, один вариант. Но если ты смотришь с вожделением, это грех. Роль женщины, ну или их очаровательность, на мой взгляд, уже даже такая Почти мифическое. Есть такое выражение, что женские ножки перевернули не одну страницу истории. Вы могли бы возразить этому? Наверное, нет, не могу. По той простой причине, что если мужская рука сильно в состоянии переворачивать страницы истории, почему это не может сделать женская ножка? Тем более, что не помню, кто это сказал, но есть выражение устойчивое за каждым успешным идиотом обязательно стоит мудрая, красивая женщина. И, как показывает практика, это часто есть доказанный факт. На самом деле это неплохо, мне кажется. Я, например, не хотел бы называть себя да, успешным идиотом, но, я, но я, четко могу, я четко могу сказать о том, что... Многих вещей в жизни я бы не достиг, если бы, ну, скажем так, некрасивая женская ножка моей супруги. Или не хрупкое, но невероятно сильное плечо моей супруги. Или невероятно сильный острый локоть, когда нужно встать, а не хочется, а вот получил локтями, полный вперед. Есть семья, есть какие-то приоритеты в жизни. И ни в коем случае не нужно закрывать глаза на то, что ни в коем случае не нужно отказываться от э, их воплощения в жизнь. И вот тут часто женская ножка это невероятный стимул для мужика, для того, чтобы все-таки идти и пахать дальше. Вот. Эм, коммуникабельность. Вы очень коммуникабельный человек, и с вами просто, легко и интересно. От кого эта черта характера? От советского информбюро <laughs> а, на самом деле а мы уже говорили о КВН это в том числе а, коммуникабельность это а... более мамина черта или папина? да наверное у мамы и папы есть коммуникабельность а, нельзя так говорить что она или от мамы или от папы человек а, по жизни работает над собой а, работает в каких то положительных вещах какие то положительные вещи ну, старается совершенствовать. Где-то какие-то отрицательные вещи. Надеюсь, что коммуникабельность это все-таки положительная вещь. Я в этом плане над собой работаю, работал, и на самом деле я нахожу кайф в общении. А для того, чтобы общаться с человеком, нужно стараться его понять. Если ты человека понял, если ты его выслушал, ну, считай, что ты приобрел себе, если не друга, то, по крайней мере, лояльного Приятель. там. Ты приобрел в себе единомышленника, человека, который в ответ готов понять тебя. Коммуникабельность это прямой э, путь именно к пониманию друг друга и к приобретению вот этих вот контактов. Дома на работе вы два абсолютно разных человека, или вы такой же дома, в семье, с детьми, с родителями, как на работе? Вы знаете, хочется сказать, да я везде классный, на самом деле, и на работе я супер, а дома так вообще золотой. Но так хочется. Но на самом деле это, наверное, не так. Все-таки работа занимает очень много времени и отдаешься, домой приходишь уставший, нервный, где-то на ком-то хочется обязательно сорваться. И так иногда бывает. И вот тут вот уже локоток появляется, плечо появляется, ножка женская появляется, вот я имею в виду эти факторы. Но, опять же, в этом плане я тоже над собой работаю. Стараюсь, стараюсь каким-то образом дома, не то чтобы поддерживать свой имидж на работе, а просто оставаться нормальным человеком. По возможности, по возможности. Никто мне не требует дома сверхусилий, но по возможности оставаться любящим мужем, отцом, спокойным. Вот последнее время я просто начал себя заставлять играть с детьми. Раньше, ну ну все, ну устал, ну, ну не хочу, не могу. А вот начал себя заставлять, потому что дети взрослеют. И я совершенно с ужасом недавно посмотрел на своих детей и понял, друг, если ты не будешь с детьми играть, еще пройдет год-два, старший уйдет из семьи, там, студентом, станет старшеклассником, он, у него будет совершенно другой круг общения, все, ты потеряешь массу впечатлений. Хотя бы из-за этого стоит себя пересилить и серьезно заниматься семьей. Поэтому все-таки, наверное, будет правильно сказать, на работе я один, а дома я другой. Но в последнее время я делаю большие усилия для того, чтобы дома быть хорошим. Геннадий, самый простой и самый сложный вопрос. Что такое счастье? Счастье... Счастье это очень сложно, и счастье это очень просто. Я человек счастливый, у меня прекрасная семья, прекрасная любимая жена, дети, слава богу, живы-здоровы родители, но мне кажется, это очень узко. Счастье – это гармония с собой и с окружающим миром, в которой семья, вот то благополучие земное, о котором я сказал, это всего лишь одна частичка этой гармонии. Счастье – это когда ты спокоен, Счастье это когда э, ты уверен уверен в завтрашнем дне, совершенно не факт, что уверенность в завтрашнем дне дает э, там, 100 долларов в кармане, э, хотя это тоже наверное какой-то фактор возможно. Э, счастье это гармония с окружающим миром и с богом. вот, вот так вот я сформулировал попытался сформулировать э, это понятие. Я очень благодарна вам за то, что вы нашли время, пообщались со мной, с нашими зрителями. От себя лично, от всего коллектива программа «Откровенный разговор». Я хочу пожелать здоровья вам, чтобы вы смогли реализовать все, все те планы, которые у вас да. есть. И идеи рождались каждый раз новые тоже, неисчерпаемые потом. Фонтанировали, фонтанировали. Да. Мира, любви вашим детям, вашей жене и родителям. Спасибо большое, Вася. Вам тоже всего самого-самого-самого хорошего. Так. Вот такое была сегодняшняя наша отверта разговора И с заступником директора Державного предприятия Нигинский карьер Геннадием Супихановым. До побачення. Хай вам счастлив.